Всем привет! С вами Сонечка и Лизонька. И сегодня мы будем лепить из пластилина Play-Doh. Да? У нас есть вот такой набор пластилина. Здесь нарисован пластилиновый слоник и пластилиновая обезьянка. Да? Play-Doh пластилин. И у нас есть вот такой набор формочек. Да. Здесь у нас собака. Гав-гав-гав. Есть самолет. Да, вот такой самолет. Есть человечек. Привет, я человечек. Есть домик красненький. Дом. Да, вот такой дом с трубой. И есть ракета. Улетела. Да. Ну что, будем открывать? Да. Давайте открывать наш набор пластилина. Только я. Итак, открываем наш наборчик. Во. Ух ты, какой набор, да? Да. Открываем. Достаем. Какие у нас тут цвета? Вот такой вот розовый, да? Да мне. Вот такой оранжевый, голубой и вот такой фиолетовый. Мы возьмем, наверное, еще зеленый, немножко желтого возьмем и синего, темно-синего. Да, девочки? Чтобы у нас было побольше цветов. Так, давайте открывать. Да. Фиолетовый. Смотри, какой классный, такой темный фиолетовый. Черный. Темный, да. Голубой. В этом наборе очень красивые цвета. Вот голубой такой, прям как море цветом. Да, вот хорошую погоду, море такого цвета. Да. Вот такой розовый, тоже очень яркий. Смотрите, какой. И вот он. Очень классный. Вот такой фиолетовый. Он яркий, такой темно-фиолетовый прям. И оранжевый. И вот такой оранжевый тоже очень яркий. Да. Цвета очень красивые. Оранжевый, прям мандариновый такой цвет. Как мандаринка. Да. Красивые, да, цвета попали? И Эти сейчас откроем, Лизонька. Это у нас вспомогательные 3 баночки. Лизонька уже режет свой розовый. Да, на кусочки. Сонечка, ты что будешь делать? Тоже будешь резать? Да. Девочки взяли ножички и режут свои брусочки с пластилином. Тяжело ли зарежется? Порезала? Молодец, Да-да, Лизонька. и И Соня порезала. У Сони такой ровный срез получился, да, Сонь? Да. Да, у Сони теперь 2 брусочка. Давайте уберем часть пластилина. Так. Ну что, кто кого будет лепить? Я. Выбирайте формочки. Лиза взяла человечка, да? Сонечка, ты кого будешь лепить? Да. Собачку? Да. Ну давайте слепим человечка и собачку. Мама, да. Человечек получился? Да. Ну покажи нам, что у тебя получилось. Вот такой у Лизы человечек. Наверное, это девочка. Такая розовенькая. А Сонечка сделала собачку, да? Оранжевую. Да. Вот такая вот симпатичная собачка. Ну что, надо их украсить, я думаю. Да. Давайте сделаем собачке глазик и человечку глазки. Сделаем? Да. Да. Голубые глазки будут у Сониной собачки. Держи, катай шарик. Лизенька, давай желтенький. Давай мы откроем желтый тебе и достанем 2 маленьких кусочка на глазки. Так, берем, разделяем на 2 части. На, Лиза, глазки. Скатывай их в шарики и прикрепляй человечку. Мне. Да. Да, вот так. Мама, Да, молодец. Глазки человечку покажи. Вот такие глазки. Теперь давай, Лизенька, ротик ему сделаем. да. Давай тоже желтенький сделаем, чтобы видно было хорошо, да? Да, берем маленький кусочек. И для ротика нам понадобится колбаска, да, Лиза? Да. Держи кусочек. На, скатывай колбаску из него. Маленькую колбаску. Это будет ротик. На столе катай прям колбаску. Да, вот так Лизенька катает. Дом. Домик у тебя? Покажи, Сонь. У Сони получился оранжевый дом. Вот такой оранжевый домик у Сони. Мама. Вот такой вот. Мама. Получилась колбаска, Лизонька?
Давай, теперь ее клади, где ротик должен быть у твоего человечка. Да. Да, так. Получился? Да. Надо немножко уменьшить колбаску, а то сильно длинный ротик получается. Прикрепляй пальчиками. Получается? Да. Очень красиво. Лиза пряничного человечка, да, нам делает? Покажи. Ух ты, какой красивый. Вот такой вот улыбающийся человечек у Лизоньки. Мама. Ты делаешь елочку уже? Давай. Папа, вот. Все, получилось? Да. Сонечка, показывай, что у тебя. Го. Елка у Сони. Вот такая вот Мама, красивая. го. Новогодняя? Да. Вот такая вот красивая, Сонь, новогодняя елка. Это ко мне. Ты хочешь Новый год? И не Да, все хотят, все ждут Новый год. Держи, Сонь. Все. Давай ее украсим. Сделаем разноцветные игрушки на елочку. На, держи маленький кусочек, делай шарик. Это будет первая игрушка. Потом мы возьмем у Лизоньки маленький кусочек розового пластилина. И из него тоже сделаем шарик. Вот так, пальчиком придави. Немножечко. Молодец. Держи, Сонечка, еще. Розовый кусочек. Еще игрушка. Вот. Все получилось? Вот такая получилась у Сони елочка. Красивая. Сонечка, ты молодец. Вот такая вот у Сони елочка нарядная получилась. Вся в шариках новогодних. Очень красиво. Сонечка умничка. Лизонька, у тебя тоже получилась елочка? Покажи. Лизонька сделала елочку. Вот такая получилась у Лизоньки красивая елочка, розовенькая. Ну что, Лизонька, теперь будем твою елочку украшать. Держи. Какого цвета у тебя будут игрушки? Не. Синие? Да. Берем голубенький пластилин. Маленький кусочек отрываем. Держи, Лизонька. Шарик скатывай. И делай на елочке игрушки. Какую следующую игрушку? Не. Зелененькую? Следующую зелененькую сделаем. Берем маленький кусочек. Держи, Лизонька. Не. Фиолетовый? Да. Давай. Фиолетовый берем. Держи Да. теперь фиолетовый. Вот такая красивая елочка у Лизоньки получилась. Вот такая вот нарядная. Да. Розовая елочка вся в игрушках. Да. Вот таких разноцветных. Вот такие вот две у нас уже нарядные елочки новогодние. Я предлагаю слепить вот такой новогодний домик, да, с трубой. Вот такого пряничного человечка. И, конечно же, елочку, да, нарядим рядом с нашим домиком. Да, вот такой пейзаж у нас новогодний. Давайте сделаем? Да. Давайте. Елочка у нас будет зеленая. Вот Лиза уже взяла зеленый. Давай мы его откроем, достанем. Лизонька, делай нам зеленую лепешечку. Да. Мы сделаем сейчас новогоднюю елочку еще одну, да, третью. Да. Давай елочку ложи и надавливай ладошкой на нее. Молодец. Теперь вытаскивай. Да. Да. Ножичком будешь вытаскивать? Да. Ну давай, убирай все лишнее и доставай нашу елочку. Вот такая у нас зеленая третья елочка. Ее мы будем наряжать рядом с домиком, да? Да. Теперь нам нужно сделать домик. Какого он у нас будет цвета? Я предлагаю сделать вот таким розовым цветом домик. Да. И сделать голубенькие сосульки. Да. Да? Делаем сосульки. И можно даже сделать какие-нибудь окошечки желтенькие. Ты будешь нам делать домик, да, Сонь? Лизонька сделала елочку, а Соня сделает домик. Соня уже взяла форму домика, да? Берем розовый пластилин. Держи, делай лепешечку. Делай нам хорошую лепешечку, чтобы мы могли сделать домик. Да. Дом сейчас сделаем красивый, новогодний, да? Да. Ты собачку, да, Лиза у нас делает собачку. Собачку, наверное, мы сделаем рыженькую. Лизонька, давай розовый пластилин убирай, сделаем ее вот такой рыжую. Давай? Да? Рыжий нам больше подойдет для собачки. Да. Берем кусочек оранжевого пластилина.
Я сделаю из него шарик. А Лизонька сделает лепешечку, да? Получился домик? Да. Дай посмотреть. Вот такой у Сонечки получился красивый домик. Но это еще не совсем домик, это скорее заготовка для нашего домика. Сейчас мы его будем украшать. Держи, Лизонька, шарик. Делай лепешечку нам для собачки. Да. Держи, делай нам собачку. Теперь переворачивай лепешечку. Да. Да. Держи собачку. Накладывай ее на лепешечку и нажимай ладошкой. Вот так, молодец. Сонечка сделала еще домик. Да. Он такой интересный получился. Лизонька, получилась собачка? Много. Много домиков. Да, у нас уже тут 3 домика. Лизоньки собачка получилась. Ну-ка, показывай. Вот такая вот оранжевая собачка у Лизоньки получилась. И сейчас мы ей будем делать глазки, ротик. Получился у нас уже вот такой дом, елочка и собачка. И сейчас мы еще сделаем пряничного человечка, да? Да. Я думаю, можно попробовать сделать фиолетового и какого-нибудь оранжевого. Посмотрим, какой лучше получится. Да? Сонечка, держи фиолетовый. Лизонька, держи оранжевый. Делайте лепешечки. Вот такие вот лепешечки, да, у нас получаются? Да. И сейчас мы с них вырежем человечков. Молодцы, девочки. Переверните лепешечку. Лизонька, переворачивай. Нажимай еще разок. И еще раз переворачивайте. Теперь берем человечка и накладываем на лепешечку. Нажимай, Лиза, ладошкой. Вот так. И снимай все лишнее, убирай. И мне. Вот так. Сейчас Сонечка, Лиза, тебе даст формочку. Ух ты, какой человечек у Лизы. Теперь, Сонечка, давай делай. Вот такой у Лизы человечек. Очень красивый. Снимай, Сонечка, все лишнее убирай. Да. Молодец. И давай нам своего пряничного человечка. И Давай. Молодчинка. Вот такой у Сони он ровненький получился. Он такие 2 красивых человечка. мама. 2, да. Теперь нам нужно их украсить. Давайте сделаем им глазки желтенькие. Да, я. Держи, Сонечка, это тебе. Делай шарики. Держи, Лизонька, это тебе. Делай шарики и глазки делайте. И я сделаю своему человечку тоже. Получается? Да. Красиво? Да. Покажи. Ой. Да. Вот такие глазки. Нужно сделать ротик теперь. Да. Держите еще по кусочку. Делайте... Ой, вот он. Делайте колбаску. И сделаем из него ротик. Мама. Маленькая колбаска, да. Чуть-чуть оторви, чтобы поменьше было. Да. Оп, получается? Да. Да. Давайте теперь ротик. Улыбочку делай чуть-чуть вот сюда. Давай, молодец, Лизонька. Красиво? Надави чуть-чуть пальчиком, чтобы держалась. Покажи мне. Ух ты, какой у Лизоньки получился пряничный человечек. И мне. И у Сонечки. Такие вот красивые у Сонечки и у Лизоньки. Давайте им украсим еще ножки и ручки. И сделаем им бантики зеленые и пуговки красные, да? Сейчас нам нужно украсить ручки и ножки. Да. Берите еще по кусочку желтого и делайте колбаску. Делай колбаску. И теперь эту колбаску можно поделить, на 2 части. И вот так вот ручки украсить с одной стороны. И мне. И ты с другой стороны. Так, ручки Сонечка украшает. Лизонька, у тебя как с колбаской. На 2 части ее подели. Накладывай со второй ручкой. Покажи, Сонь. У Сони ручки уже. И теперь давай ножки также сделаем. Да. Да-да. Да-да, у Сони получилось. Сонь, покажи. У Сони вот такой получился пряничный человечек. Да. Лиза, у тебя тоже получился? Покажи. Еще. И у Лизы вот такой, очень красивый. Еще, мам. Еще будем украшать? Да. Теперь зеленый бантик. Да. Держи, делай 2 шарика. Да. И Лизоньке 2 шарика. О. Так. Держи, Лизонька, надавливай пальчиком.
Так, теперь сделаем красные пуговки. Красного у нас нет, есть розовый. Возьмем чуть-чуть розового, да? Да. Держи, Сонечка, делай 2 кружочка. И Лизенька, делай тоже 2 кружочка. Делай. Это будут пуговки. О, одну Сонечка уже сделала, вторую давай. Получилось? Давай третью. Да. Еще не хватает одной пуговки. Да. Да, давай третью. Лизенька, у него странные пуговки. Пуговки должны идти сверху вниз, как у Сонечки. Да. Вот так. И давай третью. На, еще один кружочек делай, Лизенька. Вот еще делай шарик. Да. Давай сверху крепи его. Это. И так. Еще. Все, покажите. Вот такие красивые пряничные человечки получились. Чудесные просто, девочки. Очень красиво. Я. Ты оранжевого, да, делала? Да. А ты фиолетового. Молодцы. Вот, девочки, смотрите, что у нас получилось. Как вам? Да. Красиво? Да. И да. И Это не вода, Соня, это снег. Ча-ча. Это снег. Да. Да, такой снег у нас голубенький. Не-не. Да, красиво? Да. Давайте посмотрим поближе. Вот мы лепили, у нас получилось вот что. Дом. Елочки Кап. со звездой, да? Новогодние, красивые. Все. Человечки получились у нас. И вот. Да, пряничные человечки такие, да, новогодние. Новогодний домик весь в снегу и сосульках. Аж 3 новогодних елки, да? Все украшенные у нас с шарами новогодними и украшены звездочками, да? Да. Да, вот такие у нас получились фигурки новогодние. И собачка там гуляет, да? Елочка у нас оранжевая, да, Сонь? Да. Зеленая и розовая. И домик. Синий. Да, вот такая у нас красота получилась. Да. Дом. Ну-ка, все. Очень новогодние у нас получились поделки сегодня, да? И Да? там. Тук-тук, кто там? Я. Это я, да, Сонь? Дверцу, да, кажется, что можно открыть там. Красиво? Тук-тук, тук-тук. Кто там? Это Лизонька. Да, Лизонька? Та-та. Вот такие у нас получились новогодние поделки. Очень красиво, да, девочки? Мы с вами молодцы. Вот такие у нас получились пряничные человечки. Да? Вот такая собака. Гав, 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 да? Гавкать собачка. Вот такие у нас получились новогодние елочки, украшенные игрушками и звездочками. Да. Вот такой получился новогодний домик. Весь в снегу и в сосульках, да? Да. Все в сугробах. Зима. Ну что, девочки, вам понравилось лепить из пластилина? Да. Да? Интересно было? Да. Да? Мы много всего слепили сегодня. Да, много. Много всего мы слепили. У нас тут и елочки новогодние, и домик, и пряничные человечки, и даже собачка, да? Да. Гап. Новогодний такой пейзаж у нас Дом. получился, да? Да. Да. Ну что, на сегодня все. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. А на сегодня все. Всем пока. Пока. Да.